Итак, дорогие друзья, вот то, что было. Здесь вот стоял котел Мозырь 12,5 КСТ. Вот, решил его убрать с кухни. Вот такой срач. Все беспонтово. Вот на этой стене будет камин. Стена будет из огнезащиты. Здесь была обеденная зона. Вот. Так все здесь беспонтово было. Вот. Такие вот дела. Значит, вот это все мы пока что убираем с середины кухни. О дальнейших переделках я вам покажу. Спасибо за внимание. Итак, дорогие телезрители, рассверлились в доске под шканты. Вот отверстие под шканты. Доски уже поднажеваны. Здесь тоже рассверлился. Забиваем торец доски, шканты. Обрезаем их покороче. Заостряем. Так, собираем. Всегда бьем через деревяшку, чтобы не было вмятины на доске. Бьем по шкантам, напротив шкантов. Возьмем мы вот этот топорик. Еще одну доску мы подчертили. Шкаф сел очень хорошо. Следующая доска. Следующая. Проверяем, как она проходит. Может, они у меня. И это не эта доска была. Получится хорошо подмотана, да, система? Ну да. Это получается мы подматываем подачу. Тут
трубу. Чего? Вот, иди пугай. Да не. Тоже без этих, да, без опилочек выбираешь, да? Интересно, пакли? Так, вот так я сегодня, товарищи, проварил подачу. Подача — это вот эта трубка. Вот. Подача. И сверху кран Маевского. Подача идет с котла, с камина. Вот с этого камина. А сейчас ее подматывает монтажник, отец. Вот такие вот дела. Опа. Ты уж прям сильно стараешься, не перестарайся. Иди делом займись. Ладно. Ага.